М? Алло. Ты тут или нет? Понятно. Ну, смотрите, 30 тысяч серы, плюс у нас есть еще бечевки. Вот столько бечевок. Пойду покажу домик, который мы хотим заразить. Вот это дом. Я, правда, не знаю, хватит нам этих ракет, но мы будем радить их в оффлайне. Но оффлайн нам, мне кажется, поможет. Потому что если радить их не в оффлайне, а в онлайне, то, ребят, тут минимум сишек так 20 понадобится, даже больше. Не B4, а C4. Потому что они максимум все застроят. Так, я понял, он отключился. Так. А вот сам где? А он не в расте. Да, его кикнуло. Понятно, ребят, играем без моего друга, его кикнули из раста. Стоп, а он с калашом. Вот не говорите мне. Сейчас, 5 секундочку на паузу поставлю. Так, короче, у меня тут заместо вот за этого санитара. Появился новый друг, я его нашел. Степ. Тоже что-то не заходит. Здесь, кстати, я его вылечила вообще. Я взял калаш. Сейчас покажу вам моего друга. Который тут недалеко на стол. Так, и где-то, ну, через несколько минут будет у нас рейд. Я хочу его обрадовать. И вот мой друг. Но у нас самая хорошая новость, это у нас вот столько B4 и всякой фигни. Я накрафтил на пару тысяч пороха. У нас тут было 13, 60 бензогранаты. Я сейчас на крафче мы пойдем ходить. Небольшая пауза. Ну, ребят, я чуть-чуть не готов, но чуть-чуть не готов, прям капельку. Мне нужно броню скрафтить. Сейчас все выложу. Увидела солнышко, что оно наделало, что стало превращать землю в пустыню. И раскаялась в своем поведении. Позвал обратно точки облачка, чтобы они скорее провелись дождем и напоили иссохшуюся землю влажной. Попросила солнышко прощения у всех и стала остановиться на небе. Все готово, ребята. Броня готова, оружие. А самое главное, чем же мы будем стрелять? Ну, вот этим всем будем стрелять. Ну, вот так вот. Шприцы я уже потом накрафчу. Ребят, мы все равно можем заканчивать. Через пару часов выпущу еще сервер, нет, через сегодня, когда мы уже зарейдим домик какой-нибудь, вот любой, вот чисто любой. И вот, все. Не запишу это видео. Все, давайте. До свидания всем.